дети богов, и слушайте песнь о начале времен. Была тьма, не было ни песка, ни моря, ни земли, ни неба, ни трав, ни ветров. Но в зияющей бездне лед встретил огонь. И из их вопля Эймир восстал, первый из всех существ. Гордый Эймир, жестоко убитый, из чьих костей, крови и мозга был сделан мир. Мир, где вы сражаетесь. Ты где? Давай сыграем. Развеселю немного. Вот и ты, маленький Дрэнк. Все. Ты знаешь Конунга? Да, хорошо. Пойдем, Айвор. А браслет у тебя? Да. Как мы с тобой решили? Я с ним заговорю, а ты тихонько подойдешь. И тут же вручишь подарок. Подашь его вот так. Взглянешь ему в глаза и скажешь: «Конунг Стюрбьорн, да свяжут навеки наши кланы дружба и любовь». Сделаешь это? Угу. Славно. Сегодня ты соединишь нас в один народ. Я очень горжусь тобой, Эйвор. Вставай, Олаф. Пора протрезветь. Мой меч жаждет крови. Я готов идти в бой. Славно видеть в своем доме столько добрых людей. Ты ничего не пьешь? Идем, найдем что-нибудь. Не могу. У меня дар для твоего отца. О, ну и ну. Наверное, стоит как два дракара. Дай сюда, я передам. Отец просил меня, Сигурд. Ну, как хочешь. Но ты останешься без меда. Сейд Валки в моем молоте! Ну, браслет у тебя? Слав, во время битвы на Северном пути его носил твой дед.
Мама! Да. Покажем Сигурду, что мы вчера сложили из камней. Хорошая мысль. Сделаем это утром на рассвете. Иди, вручи подарок. Эйвор, стой. Скол! За Стюрбьорна! Истинного конунга Рюгьяфюльке! Сегодня мы родили заново! Скол! Эйвор, идем. Конунг, да свяжет навеки наши кланы дружба и любовь. Спасибо, Эйвор. Отныне и навек я связан с тобой. Внемлите, залы королей. Помчится песнь конем морей. Поэтов мед я в чашу лью. Валькирий яростен полет, но храбрецов Вальгала ждет. Рок запоет и вспомнится. Сказано, завеса поднята. Ничто не истинно, пока не отделится от ветвей Игдрасиля. Чужу остальных. Нет, любимый, не слушай. Если я сдамся, ты пощадишь их? Даю слово. Нет. Нет, Варин. Нет, Варин! Возьми свой топор.
Нет! Убейте всех! Что случилось, но могу это обойти. Выбери один поток для стабильности. Есть и третий вариант. Анимус может смодулировать личность на основе мощности сигнала. Но решать тебе. Ладно, зафиксирую и пойдем дальше. В эпоху, где потоки синхронизированы. Сколько ты гонялся за мной, брат Волка? 18 зим? 17? Не обо мне ли твои сны? Те, что так жарки. А это помнишь? Топор Варина. Оружие труса. Знак позора. Мало что я люблю так же сильно, как убивать им. Но я знаю, ты не склонишься. Будешь драться до самого конца. Этого я не позволю. Нет, ты будешь доживать свои дни в рабстве и унижениях. В муках. И подохнешь в одиночестве. Пусть его люди умрут! И пусть страдают! Эйвора, брата Волка, больше нет! Мир позабудет это имя! За тебя дадут много серебра. На корабль! Дернешься! Выколю глаза, ясно? Ведь радуют с юга. На север, потом на запад. Я что тебе сказал? Yeah!
прикончат тебя! Нет времени, Сюнин. Мои люди в беде. Веди же меня к ним.